вопросу приобретения инструмента для валки леса, заготовки дров, работы на дачном участке, обращайтесь в интернет-магазин «Формула инструмента». Это представитель таких брендов, как Штиль, Husqvarna, Эхо, Чемпион и другие. Я ссылку оставляю в описании. При заказе товара по промокоду «Вальщик» вы получите специальные бонусы. Всем привет! В этом видео я хочу показать полный цикл работ по зимней заготовке леса. Я надеюсь, нам осталось еще работать здесь пару дней, и мы отсюда переезжаем. Уже вторую неделю постоянно подсыпает снежок для нашего региона. В это время его навалило уже очень много. Абсолютно все пилы каждое утро переливают. Первый бак работаешь на подгазовке. 361 штиль, 440 взяли пилу, тоже штиль, все то же самое, Husqvarna. Напрягает очень этот момент, постоянно держишь руку на кнопке газа. Как не то вставлю коротенький кусочек видео, как можно быстро прогреть пилу, но, конечно, не факт, что она потом опять не хватанет снега и не начнет переливать.
короткий зимний рабочий день в лесу. Свалили один бак на 365-й кускварне. Леса получилось в районе 12-14 кубов. Результат, сами понимаете, какой. Сейчас подбираем за собой вот этот просек, он граничит с ветерем. Посмотрим, что делать дальше. Леса остается буквально на один день работы. Для вас на это